Здравствуйте! В этом видео предлагаю связать вместе со мной платье красивого яркого лимонного цвета. Фото платья вы сейчас видите у себя на экранах. Платье подойдет для размеров 42, 44 и 46. Но если ваш размер немного больше, вы тоже без труда сможете его связать. Для вязания платья я использовала нитки Газал Baby Cotton в 50 граммах 165 метров. Состав 40% акрила, 60% хлопка. Мне понадобилось 370 грамм. Также понадобятся спицы двух номеров. У меня номер 3 и 3,5. Это спицы Чиагу. Также трикотажная игла, острая игла. Вот такие вот маркеры. Крючок у меня 2,5. Счетчик рядов и ножницы. Давайте рассмотрим выкройку платья. Плотность вязания у меня в 1 сантиметре 2,6 петли, 3,16 ряда. Нам нужно набрать 48 сантиметров, и это 98 петель. Далее для узора мы прибавим еще 1 петлю, после того, как свяжем резинку. Провязываем мы с вами 60 сантиметров переда, либо спинки. Наше изделие мы вяжем со швами. Это 184 ряда. Далее прибавляем по 6 петель с каждой стороны для проймы. И вяжем пройму. Высота ее 16 сантиметров. И это 50 рядов. Более подробно на горловине и плечевых скосах мы остановимся в отдельной части видео. Приступаем к вязанию. На спице 3 мм итальянским набором набираем 98 петель. Для этого возьмем одну спицу. Первые 2 петли набираем обычным способом, а далее, захватывая дальнюю и переднюю ниточки, вот третью петлю набрали, теперь захватываем переднюю, дальнюю, вторую петлю, третью, четвертую, пятую, шестую, седьмую, восьмую, девятую. И таким образом продолжаем набирать 98 петель. Набрали 97 петлю и последнюю 98 петлю набираем обычным способом. Вяжем полую резинку. Первую кромочную петлю снимаем. Далее провязываем лицевую петлю. Следующую петлю снимаем, не провязывая нить перед работой. Снова лицевая петля. Изнаночную петлю снимаем, нить перед работой. Лицевая петля. Следующую петельку снимаем, нить перед работой. Лицевая петля. Следующую петлю снимаем, нить перед работой. Таким образом продолжаем вязать до конца ряда. Заканчиваем первый ряд. Осталось 2 петли. Мы с вами первую петельку снимаем, не провязывая нить перед работой. И последнюю кромочную петлю провязываем изнаночной. Вот что у нас получилось. Теперь работу поворачиваем и вяжем второй ряд пола резинки. Первую кромочную петлю снимаем. Далее провязываем лицевую. Изнаночную петлю мы снимаем, не провязывая нить перед работой. Лицевая петля. Изнаночную снимаем, нить перед работой. Лицевая. Изнаночную снимаем, нить перед работой. Таким образом продолжаем вязать до конца ряда. Провязали второй ряд полой резинки. Нужно связать еще 2 ряда. Точно так же лицевые петли мы провязываем, изнаночные снимаем, не провязывая нить перед работой. Вяжем без меня. Провязали 4 ряда полой резинки. И теперь нам нужно связать 2 ряда резинки 1 на 1.
Для этого первую кромочную петлю снимаем, лицевые петли провязываем лицевыми, изнаночные изнаночными. Следующая лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Таким образом вяжем до конца ряда. В конце ряда кромочную провязываем изнаночной петлей. Работу поворачиваем на изнаночную сторону и вяжем все петли по рисунку. Точно так же лицевая петля провязывается лицевой, изнаночная, изнаночная. Продолжайте вязать без меня. Провязали 2 ряда резинки 1 на 1. И теперь нам нужно связать установочный ряд изнаночными петлями и в этом ряду прибавить в центре 1 петлю, так как раппорт нашего узора равен 3 петлям, плюс 1 петля для симметрии узора и 2 кромочные. Соответственно, нам нужно, чтобы у нас было 99 петель. Первую кромочную петлю снимаем и далее провязываем 48 изнаночных петель. Вяжем без меня и встретимся. Провязали, дошли до центра ряда. Теперь нам нужно прибавить 1 петлю. Следующая петля у нас лицевая. Мы из петли нижнего ряда достаем вот так вот петельку, надеваем ее на спицу и провязываем эту петлю изнаночной петлей. Далее продолжаем вязать петли изнаночными до конца ряда. В конце кромочную вяжем изнаночной и встречаемся с вами. Закончили вязать установочный ряд. Вот он изнаночными петлями. И теперь приступаем к вязанию основного узора. Вязать мы будем основной узор спицами 3,5 мм. Раппорт узора в ширину составляет 3 петли, в высоту 4 ряда. На счетчике рядов выставляем первый ряд. И начинаем вязать. Кромочную петлю снимаем. Далее провязываем 3 лицевые петли. Первая, вторая, третья. Теперь спицей, которая у нас находится в левой руке, подхватываем первую петлю и через нее протягиваем 2 петельки провязанные. Вот таким образом. Далее делаем накид. Это раппорт нашего узора. Снова вяжем 3 лицевые. Подхватываем первую петлю и протягиваем через нее 2 петельки. Накид. 3 лицевые. Первую петельку подхватываем и протягиваем через нее 2 петли. Накид. Таким образом вяжем до конца ряда и в конце ряда с вами встретимся. Заканчиваем ряд. Вот наши 2 петли, протянутые через одну. Делаем накид и в конце ряда для симметрии узора провязываем лицевую петлю. Кромочную вяжем изнаночной. Первый ряд узора готов. Работу поворачиваем. В изнаночных рядах мы вяжем все петли изнаночными, накиды тоже провязываем изнаночной петлей. Первую кромочную петлю сняли и вяжем изнаночными петлями до конца ряда. Кромочную петлю провязываем изнаночной. Вяжем без меня. Вяжем третий ряд узора. Кромочную петлю снимаем. Далее провязываем 1 лицевую. Делаем накид. Далее вяжем 3 петли лицевых. Вторая. Третья. И теперь первую петельку из этих 3 подхватываем и протягиваем через нее 2 следующие петли. Накид. 3 петли лицевых. Снова первую петлю подхватываем и протягиваем через нее 2 следующие. Накид. 3 лицевых петли. Первую петлю подхватываем и протягиваем через нее 2 петли. И таким образом продолжаем вязать до конца ряда.
в конце ряда встретимся. Заканчиваем ряд. На левой спице осталось 4 петли. Мы сделали накид. Провязываем 3 лицевые петли. Вводим спицу в первую петельку, протягиваем через нее 2 петли и в конце кромочную вяжем изнаночной. Третий ряд узора. Работу поворачиваем, вяжем изнаночный ряд, все петли изнаночные. Провязали 4 ряда узора, и это раппорт узора в высоту. Далее, до прибавок для рукава нам нужно провязать всего 184 ряда основным узором. 4 ряда мы с вами уже связали. Далее будем повторять наш раппорт в высоту с 1 по 4 ряд и провяжем еще 180 рядов. Вяжем без меня и встречаемся. Мы с вами провязали 184 ряда основным узором. И теперь нам нужно сделать прибавки для рукава. Будем делать по 6 прибавок с каждой стороны. То есть мы с каждой стороны прибавим по 6 петель. Но прибавлять будем плавно, по одной петле в каждом лицевом ряду. Все прибавки у нас займут 12 рядов. Обнуляем счетчик рядов, выставляем первый ряд и прибавляем первую петлю. Значит, первую кромочную петлю мы снимаем. Далее из следующей петельки внизу подхватываем петлю, петля нижнего ряда, надеваем ее на спицу и провязываем лицевую петлю. Мы прибавили одну петельку. Далее смотрим. Я думаю, что вы уже выучили узор. Если у нас здесь с вами накид внизу, вот здесь дырочка, значит, вот эти 3 петли будут вместе провязаны. То есть мы вяжем 3 лицевые петли, 3 лицевые и первую петлю перекидываем через 2 петельки. Теперь делаем накид. Снова у нас здесь вот внизу дырочка, над ней должно провязано быть 3 лицевые петли. 3 петли провязали, первую петлю перекинули через 2 последующие, накид. И таким образом продолжаем вязать до конца ряда. В конце ряда встретимся, чтобы сделать еще одну прибавку с противоположной стороны. Заканчиваем ряд. В конце ряда вот мы с вами провязали 3 лицевые и протянули 2 петли через одну. Делаем накид. В конце ряда у нас лицевая петля. И нам нужно сделать еще одну прибавку с противоположной стороны. Мы достанем петельку на ряд ниже. Вот она у нас. Наденем ее на спицу. Вот таким образом. И привязываем скрещенную лицевую петлю. И кромочную вяжем изнаночной. Вот мы прибавили с вами еще одну петельку в конце ряда. Теперь второй ряд изнаночный, вяжем все петли изнаночными. Третий ряд, делаем прибавку. Первую кромочную петлю снимаем. Из следующей петельки петля нижнего ряда, вот она. Накидываем ее на спицу, провязываем лицевой. Следующая у нас тоже вяжется лицевой петлей. Это петля, которую мы прибавили в первом ряду. И далее уже вяжем узор. Значит, у нас получается вот здесь накид. Значит, эти 3 петельки будут провязаны вместе. Из них получится 2 петли. Первую петлю провязываем лицевой, делаем накид. И далее вяжем 3 петли лицевые. И перекидываем первую петлю через 2 последующие. Накид, 3 петли лицевые, первую петлю перекидываем через 2. И таким образом продолжаем вязать до конца ряда и в конце ряда встречаемся. Заканчиваем третий ряд. Провязали вот здесь вот 3 лицевые петли, протянули через первую петлю 2 петли. И теперь у нас осталось на спице 2 петельки не провязанных. Первая петля провязываем лицевой. Это та, которую мы прибавили в предыдущем ряду, в первом, когда прибавки делали. Берем петлю предыдущего ряда
и провязываем ее лицевой скрещенной. Мы сделали вторую прибавку и кромочную вяжем изнаночной. Изнаночный ряд, 4, мы провязываем все петли изнаночными. 5 ряд, прибавляем петлю. Это 3-я прибавка. Кромочную петлю снимаем, вытягиваем петлю на ряд ниже, провязываем лицевую. Далее вяжем еще 2 лицевые петли. Это те, которые мы добавили в предыдущих рядах. Вот 3 петли добавочные у нас сейчас и кромочная. И теперь вяжем по узору. У нас вот здесь накид, значит мы вяжем сейчас 3 петли лицевых. Первую петлю, через нее протягиваем 2 петельки, накид, снова 3 лицевых, протягиваем через первую петлю 2 петли, накид и продолжаем вязать узор до конца ряда. В конце ряда встретимся, чтобы прибавить петельку. Заканчиваем ряд. В конце ряда у нас осталось вот здесь 4 петли. Это кромочная, 2 прибавленные петли и 1 петля еще, которая относится к узору. Мы делаем накид, провязываем эту петельку лицевой. Далее вяжем 2 лицевые петли прибавленные, которые. Теперь достаем петлю нижнего ряда. Вот она у нас. Надеваем ее на спицу таким образом. И провязываем лицевую петлю, тем самым прибавив 3-ю петельку с противоположной стороны. Кромочную вяжем изнаночной. 6-й ряд вяжем все петли изнаночными, это изнаночный ряд. Вяжем 7-й ряд. Здесь нам нужно тоже будет сделать прибавку, это будет 4-я петля прибавленная. Но мы с вами сейчас прибавили уже по 3 петли с каждой стороны. И так как раппорт нашего узора равняется 3 петлям, то мы уже можем эти 3 петельки ввязать в наш узор. Поэтому мы первую кромочную петлю снимаем, из предыдущего ряда петельки добавляем лицевую петлю. А теперь смотрим, вот эти 3 петли уже будем вязать узором. Значит, смотрим, вот у нас был накид, значит, над ним будет 3 петли вместе, то есть 3 петли мы лицевой провяжем. Потом будет накид, снова вот 3 петли. Значит, начинаем мы сейчас с лицевой петли наш узор. Вяжем лицевая, накид, далее провязываем 3 петли лицевых, протягиваем через первую петлю 2 петельки, накид, снова 3 петли лицевых и протягиваем через 2 петли нашу первую, то есть через первую петлю 2 петли. И таким образом мы продолжаем вязать до конца ряда, и в конце ряда с вами встретимся, чтобы прибавить 4-ю петлю. Заканчиваем ряд. На левой спице не провязаны у нас 4 петли. Мы делаем накид. Далее провязываем 3 петли лицевые. Протягиваем 2 петли через первую петельку вот таким вот образом. И теперь нам нужно сделать прибавку. Берем петлю на ряд ниже, вот она, надеваем ее на спицу, раздвоилась таким вот образом, вот так вот. И провязываем скрещенную лицевую петлю, и мы прибавили с вами 4-ю петельку. Кромочная, изнаночная, и следующий 8-й ряд вяжем все петли изнаночными. Вяжем 9-й ряд, делаем снова прибавку, кромочную петлю снимаем, из следующей петельки на ряд ниже провязываем лицевую петлю, далее снова вяжем лицевую, которая прибавилась в предыдущем ряду, и теперь смотрим, вяжем по узору. У нас идет 3 петли лицевых, протягиваем первую петлю над 2 следующими, накид, и таким образом мы продолжаем вязать до конца ряда. В конце ряда снова встретимся с вами, чтобы сделать следующую прибавку. Заканчиваем ряд. Вот провязали из 3 петель 2, делаем накид,
Провязываем лицевую, это по узору у нас идет. Далее вяжем лицевой петлей прибавленную петлю. И из петли предыдущего ряда мы провяжем, прибавим еще одну петельку. Вот таким образом. И кромочную провяжем изнаночной петлей. 10-й ряд мы с вами вяжем изнаночными. И в 11 ряду прибавьте еще по одной петле с каждой стороны. И мы с вами встретимся. Мы прибавили еще по одной петле в 11 ряду. И 12-й изнаночный ряд я тоже провязала. Теперь маркерами мы отмечаем вот здесь вот начало проймы, в начале ряда и в конце ряда. На спицах у нас сейчас 111 петель. Не забываем, что вот эти следующие 3 лицевые прибавленные петли мы будем ввязывать в узор. Уже сейчас начинать, так как у нас раппорт узора 3 петли. И теперь от этого ряда мы обнуляем счетчик рядов, выставляем на 0. Нам нужно провязать сейчас будет еще 50 рядов основным узором для проймы. Высота проймы у нас 16 сантиметров. Вяжем без меня и встречаемся. Мы провязали 50 рядов основным узором для проймы. И теперь пришло время нам с вами закрывать петли для плечевого скоса и горловины платья. Давайте рассмотрим схему закрытий. Сейчас у нас на спицах 111 петель. Из них 51 петлю мы закроем для горловины спинки. И по 30 петель у нас остается на плечевые скосы. Высота горловины спинки 10 рядов, высота плечевого скоса 14 рядов. Разница 4 ряда. Соответственно, 4 ряда мы будем закрывать только плечевой скос. Далее мы с вами в 5 ряду будем работать, закроем средние вот эти 17 петель и будем работать только с левой частью нашей работы. Закончим закрывать плечевой скос и горловину спинки и перейдем работать с левой частью работы. Как это делать, я уже показывала в мастер-классе по топу. Я оставлю вам ссылочку в правом верхнем углу на экране и в описании под видео. Там вы можете все это подробно посмотреть, чтобы не занимать много времени в мастер-классе. Я не буду этого показывать, вы сможете самостоятельно все это сделать без меня. Единственное, на что я хотела бы обратить ваше внимание, это на узор. Здесь довольно-таки простой узор в сравнении с топом, но здесь нужно быть очень внимательными, так как мы помним с вами, что над дырочкой в узоре вот в сетке у нас здесь 3 петли, будет связаны лицевыми, и первая петля протянута над 2 следующими, то есть сделана протяжка. А потом рядом с ними будут накиды. Количество накидов должно быть таким же, как количество вот этих провязанных 3 лицевых петли. Соответственно, вам нужно обязательно смотреть на начало ряда и конец ряда, чтобы вы не пропустили и не сделали больше накидов, тогда у вас будут лишние петли. Поэтому будьте очень внимательны с узором. Сейчас сделайте скриншот экрана, чтобы у вас была схема закрытий. И вяжите без меня. Встретимся с вами уже на вязании переда нашего платья. Закончили вязать спинку, закрыли плечевые скосы и горловину. Не забудьте оставить хвостики примерно 1 метр для того, чтобы сделать плечевые швы. Перед платьем мы будем вязать точно так же, как и спинку, но после того, как вы прибавите петли для проймы, вяжем не 50 рядов, а 26 рядов, так как горловина переда у нас глубже, чем горловина спинки. Далее встретимся, когда будем закрывать петли для горловины. Я покажу вам схему закрытий, а подробный мастер-класс есть в мастер-классе на топ Soft Dream. Ссылочка будет в описании под видео и на экране. Схема закрытия петель для плечевых скосов и горловины переда. Для горловины переда все так же у нас, как и по спинке, 51 петля, на плечах по 30 петель. Но горловина переда у нас глубже, составляет 38 рядов, а плечевой скос, так же, как и был на спинке, 14 рядов. Разница 24 ряда. Соответственно, мы сначала начинаем закрывать горловину. Закрываем левую часть, правую часть.
Далее вяжем без убавлений для горловины, но у нас тут получается так, что когда мы заканчиваем закрывать петли горловины, у нас начинается закрытие для петель плечевого скоса. То есть мы будем закрывать тут плечевой скос, а здесь не закрывать ничего, вот по прямой будет идти. Делайте скриншот экрана и по этой схеме закрывайте петли для горловины и плечевого скоса. Готов перед платьем. Вот такая горловина переда получилась. Теперь выполняем плечевые швы. Размещаем детали лицевой стороной вовнутрь. Берем вот этот длинный кончик нити, который у нас остался при закрытии спинки. Возьмем крючок. И теперь смотрим. Вот петля наша закрытая. И закрытая петля на второй детали. Вот таким образом берем этот длинный конец и протягиваем ниточку. Вот таким образом. Теперь смотрим, следующая петля берем за обе стеночки. И тут следующую петельку берем на второй детали и протягиваем вот таким образом. Выполняем тамбурный шов. Снова следующая петелька за обе стеночки. Со следующей детали петля и протягиваем ниточку. Следующая петля, протягиваем нитку. И таким образом продолжаем сшивать. Выполнили плечевые швы. Вот так они выглядят с лицевой стороны и вот так вот с изнанки. Теперь приступаем к обработке горловины. Берем нить от клубка и набираем петли, начиная с горловины спинки. Вот начинается горловина спинки. Мы вводим крючок в кромочную петлю, захватываем нить и протягиваем. Первая петелька, следующая кромочная петля, вторая петля, следующую кромочную, третья, четвертая. И таким образом по кругу мы набираем петли крючком. Кому удобно, может набирать спицами. Я набираю крючком и эти петельки снимаем на спице номер 3. Количество петель нам нужно, чтобы получилось четное. Продолжаем набирать петли и встретимся. Набрали петли для горловины. У меня получилось 122 петли. Теперь надеваем маркер начала ряда и будем вязать резинку 1 на 1. Начинать будем с изнаночной петли. Первая петля изнаночная, лицевая. Следующая изнаночная петля, лицевая, изнаночная петля, лицевая. Таким образом, чередуя, вяжем до маркера и далее продолжаем вязать резинку 1 на 1 по кругу на высоту 10 рядов. Мы провязали 10 рядов резинки 1 на 1 и теперь нам нужно связать еще 2 ряда полой резинки. Вяжем по кругу. Первая петля изнаночная, мы ее снимаем, нить перед работой. Лицевую провязываем, изнаночную снимаем, нить перед работой, лицевую провязываем, изнаночную снимаем, нить перед работой, лицевую провязываем. Таким образом продолжаем вязать до маркера и встретимся. Мы связали первый ряд полой резинки и теперь вяжем второй ряд. Переснимаем маркер. Во втором ряду мы будем провязывать изнаночные петли, а лицевые петли снимать, нить оставляем за работой. Изнаночную провязываем, лицевую снимаем, нить за работой. Изнаночную провязываем, лицевую снимаем, нить за работой. Таким образом вяжем до маркера, обрезаем нить длиной 1,5 метра и закроем петли иглой. Как закрывать петли иглой, есть отдельное видео, ссылочку я вам оставлю в описании под этим видео и на экране в правом верхнем углу. Продолжайте без меня. Закрыли петли горловины иглой, вот что у нас получилось. И теперь приступаем к обработке наших пройм. Мы с вами отмечали начало пройм маркерами. Снимаем первый маркер. Вводим крючок
в эту петельку кромочную, берем нить, работа сейчас повернута лицом к нам, и протягиваем первую петлю. Под следующую кромочную петлю вводим крючок, протягиваем петельку. Под следующую кромочную петлю протягиваем петельку. И теперь будем работать с протяжкой. Вот наши протяжки, которые между кромочными петлями находятся. Вот они, такие узелочки. И мы в эту протяжку, вот следующую, вводим крючок. Вот мы ввели его. И протягиваем, вытаскиваем четвертую петельку. Далее снова 3 петли вытягиваем из-под кромочных, первую петлю, следующая кромочная, вторая петля, третья и четвертая петля из протяжки. Вот таким образом. Снова под кромочные петли первая петля, вторая, под следующую кромочную, третья и 1 петля протягиваем из протяжки. Таким образом набираем петли до следующего маркера, которым обозначен у нас конец проймы, и переснимаем их на спицы номер 3. Количество петель должно быть нечетным. Набрали петли по пройме. У меня получилось 73 петли. И теперь будем вязать резинку 1 на 1. Сейчас мы поворачиваем нашу работу на изнаночную сторону и приступаем к вязанию резинки. Первую кромочную петлю снимаем и начинаем вязание с лицевой петли. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Таким образом продолжаем вязать до конца ряда. Мы с вами закончим лицевой петлей в конце и кромочную провяжем изнаночной. Вяжем резинку 1 на 1 на высоту 9 рядов. Далее провяжем 2 ряда полой резинки поворотными рядами, соответственно лицевые петли мы провязываем, изнаночные снимаем нить перед работой и закроем эти 2 ряда полой резинки иглой. Как это сделать, я уже вам показывала, на экране оставлю ссылочку. Обрабатываем обе проймы, сшиваем боковые швы и встречаемся с вами. Мы с вами обвязали проймы, выполнили боковые швы, и наше платье готово. Вяжите вместе со мной, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео.